Между тем, во все часы вядома у милиционеры милиционера выходных не бывает. Это подтвердил учинок начальника Ленинского районного отдела внутренних справ Геннадия Вайтовича. У недельный день и он затримал злодея. Дякую злаженной оперативной работе супрацовника у Ленинского рая отдела, уладальник этого Мерседеса и сегодня со своим старым, але надеянным помощником на колах. А зусим недавно думал, что развитался с машиной на завсюды. Я даже не рассчитывал, что это будет так все быстро, оперативно. Поэтому я благодарен работникам милиции и в частности полковнику Войтовичу, начальнику Ленинского РОВД и его заму за профессиональное исполнение своих служебных обязанностей. У ту неделю начальник Ленинского РАУС Геннадий Вайтович на уластном автомобиле отправился по справах. Не глядя на выходные, Геннадий Васильевич был в курсе оперативной сводки, а она оповещала о ночи неведомый угнал «Мерседес» 1983 года выпуска. Подобный автомобиль трапил у поле с керовника рая у центра Бреста. Геннадий Вайтович проинформовал коллег из оперативной группы и распочал проследование. Задачей было вывести подозронного с центра в малолюдное место, как минимизовать небезпеку для пешеходов и водителей. Весь тут на белорусской и отбылось затримание. Впереди была перекрыта блокирно группой задержания. Что делать сзади, он не видел. Преступник был в сильной степени опьянения. Ему было безразлично, он включил заднюю передачу и двигался задним ходом. В это время сзади, используя вот такой момент внезапности, я вытащил значит, ключи из автомобиля и прекратил движение. атрымалася хуткае і абыйшлося без ахвяр, атрымаў пашкожан не толькі ўласны аўтамабіль Геннадзя Вайтовіча, якім ён блакіраваў злодзею шляхі адыходу. Распавядаючы аб затрыманні Геннадий Вайтовіч пастаянна дадае. Гэта ніякае не геройства, абудзённая праца, прычым агульная. Это наша работа, мы сталкиваемся с этим буквально каждый день. Поэтому тут говорить о каком-то личном вкладе да, или личном героизме, я бы не стал, потому что это плод совместной работы, и будто там другой начальник милиции или, или мой какой-то подчиненный в месте, он поступил точно так же, выхода у преступника не было. Як высветлилась затрыманы для супрацоўников ленинского радела особо вядомая ранее суджаны за такое злошинство на воле протрымася у всего два дни конечно поступок начальника ленинского ввд города обреста полковника милиции вайтоовича является действительно образцом исполнения своих служебных обязанностей и конечно же образцом вот именно такой гражданской ответственности это ну, достойно подражание уважение ну и конечно вот этот ä, пример его постараемся по максимуму довести и к к сведению наших сотрудников, ну и, конечно, и к сведению общественности. Ну а статистика свечит, за 9 месяцев 2013 года колькость злочинства на территории Ленинского района Бреста поменьшилась на 12%. Зато и процент раскрытия значно вырос. Алиса Грыгорчук, Александр сивицкий областные новины, Брест.